Добрый день, дорогие друзья! Сегодня во всем мире празднуется такой очень интересный и ответственный праздник, как Всемирный день дикой природы. Мы вас приглашаем к нам в библиотеку Селятина. У нас очень много литературы на эту тему. Читайте, узнавайте, помогайте в сохранности нашей природы. У нас, смотрите, столько интересных книг и энциклопедий, и рассказ про каждое животное. Поэтому, я думаю, вам будет очень интересно узнать что-то для себя новое. Добро пожаловать!